Цвет чего выбрать плинтус? Раньше чаще всего плинтус делали в цвет пола, но сейчас такое решение уже лучше не использовать, так как идеально подобрать цвет плинтуса к цвету пола практически невозможно. В них будет присутствовать разнотон, и вместе они будут выглядеть не очень красиво. Второй способ – это плинтус цвет наличника двери. В целом этот способ довольно хороший, и так создается логичная и завершенная картина. Но самый лучший способ – это плинтус цвет стен. Плинтус выбирается под покраску и красится той же краской, что и стены. Так плинтус полностью сливается со стеной и никак на ней не выделяется.